Этот день сотворил Господь. Скажем, слава Богу. слава Богу. По милости мы на этом месте. Как брат сказал, что мы не исчезли, и только по милости Божией Бог хранил наши життя. Слава, слава Богу. Есть такой псалом, мы поем, это чудесный псалом, Братья, все ликуйте, славный день настал. Сестры, торжествуйте, Бог нам радость дал. Некуда чужие, мы теперь, друзья, близкими стали кровью Христа. Громко пойте, аллилуйя, Бог нас спас, он продал, и наши имена книгу жизни записал. Слава Богу! А Слово Божие нам напоминает... Радуйтесь, потому что наши имена записаны на небесах. Слава. Слава Богу! И по милости мы на этом месте. Я сегодня этот час воскресный положил на сердце читать Слово Божие и говорить о милости Божией. Сегодня много было сказано нам, нашим сердцам, еще будут братья говорить, и я зачитаю такие слова. Это записано второе послание Коринфянам, 4 глава, 1 стих, один стих тут зачитаю. Поэтому, имея по милости Божией такое служение, мы не унываем. По милости Божией Сегодня мы имеем прекрасный час. По милости Божьей мы сегодня на этом месте. Потому что Бог нас спас по великой милости. И по милости Божьей наши имена, они записаны на небесах. Это великая радость. Я не могу так описать, я не могу так рассказать, какая это великая радость, что наши имена, они записаны на небесах. И много сказано в Священном Писании о милости Божьей. Я хочу, не буду я читать, из Деяния Святых Апостолов мы читаем, с 12 главы, такую мы историю читаем. Были времена гонений, и в наши времена были гонения, и тогда при апостолах были гонения. Петра забрали в темницу, и там сказано, когда был пет в темнице, церковь прилежно молилась Богу. И эти молитвы, которые молились, они пришли на память перед Богом. Как мы читаем некую корнилию, явился ангел и сказал, твои молитвы пришли на память. И эти молитвы, они пришли до Бога. И Бог посылает ангела в темницу. Мы читаем дальше. И приходит ангел в темницу до Петра. Это великое чудо, я не могу так и рассказать, и определить, как это все было. Но нам Слово Божие напоминает, когда ангел пришел в темницу ночью, а Петр спал между двумя воинами, скован двенадцать память, стражу тверей стерегли. И пришел ангел, толкнул Петра в Бог, І він встав, церкві впали. І ангел говорить, одівайся, обувайся і слідуй за мною. І він встав, одівся і послідував за ангелом. І мені там пишеться, пройшли ворота, які самі з собою творились, а у удвіряють в І Дальше описывается, что когда они прошли одну улицу, не стало ангела. И тогда Петр думал, что видит видение, а то было действительно. Это милость Божья. Слава Богу! Милости Божьей полна земля. Мне припоминается, слышал одно свидетельство, как Одна сестричка свидетельствовала. Я хочу сказать, мы читаем про ту женщину, которая страдала, в Писании написано, 12 лет. Обошла всех врачей, и никто не помог. И когда она коснулась к Иисусу, Иисус уздоровился. І в цій ж вона розказувала, я була в цьому мірі. І проблема була, каже, мене було все. Дом, машина була, деньги були, а не вона була на кумані. Вона кололась. І коли вона хотіла збавитися від наркомані, ніхто не збав. Каже, і до врачів ходила, і до друзей і їм не помогли. І коли вона прийшла к Ісусу, Ісус збавив. од этої наркоманія. Слава Богу! Це милость Божа. Милості Божої, споминай, читай, всі до єдину серце повторяє. Повтори, сколько милості Божій. подарил тебя на сегодняшний день. Эту милость Божья мы храним, и Бог хранил наше життя, и сегодня мы на этом месте. Только по милости Божьей мы не исчезли, потому что милость Божья она обновляется каждое утро, и она обновилась и этот воскресный день. И мы читаем новое священное писание, много можно примеров приводит, сколько Бог делал милости. Я -то хочу тоже еще, не буду читать, пример такой привести, из Дня Святых Апостолов. Мы читаем с третьей главы. И когда Петр и Иоанн шли в храм час молитвы, 9, и мы читаем, там сажали этого человека, при дверях храма, просит милостини, и когда они проходили, возле этого человека что Пет говорит, сереблара и золота нет у меня, а что имею, то даю во имя Иисуса Христа вставай и ходи. И этот человек встал он вошел в храм, он начал славить имя Бога. Это милость Божья. Неописуемо. Не можно э, так сказать, э, другой раз подумаешь, что делает Господь. Когда-то я так говорил и беседовал Люди этого не верят. Да что ты рассказывал сказ? Это Слово Божие говорит. Это действительно. Это реально. И на сегодняшний день Бог не изменился. Он вчера, сегодня и во век тоже. Слава нашему Богу. Бог делает великие чудеса и проявляет великую милость. Я еще такой. Время бежит, я бачу, я буду заканчивать. И хочу сказать, это было в Америке. Там большие есть церкви в Америке. И вот одна женщина, инвалид, коляски. Она заехала туда, на это служение. И сзади встала. Ее никто может и не бачив. и она начала молиться. Богу. мы читаем Слово Боже, как она молила, читала, про она, она шесть вот И эти молитвы они пришли на память перед Богом, как некоторая Корнилия, и Бог ответил. И эта женщина, она просит Боже, не пройди мимо меня если ты будешь проходить между родами, и вы знаете, короткая молитва, и сила Духа Святого сошла на это место, и брат подходит до этой женщины, возлагая руки, короткая молитва, она встает и идет, славить Бога по залу. Аллилуйя, слава Богу! Это не сказка, это реальность. Хай Бог благословит, хай поможет нам, чтобы у нас была сильнейшая вера, как вера была в Артемея. Мы, мы знаем эту историю, как он сильно веровал, этот Артемея и получил, он прозрел. Иди, Иисус сказал, вера твоя. Послал тебя, и он пошел. Хай Бог благословляет вас. Бог за да все слава. Ам".